Друзья, всем огромный привет из Зауралья. Сегодня пошли мы опять с Боней погулять немножко и заодно наберем сосновых почек. Сосновая почка — это лучшее средство от простудных заболеваний. Кашель, бронхит, бронхиальная астма. Ну вообще от простуды очень хорошо помогает. Любые виды кашля лечатся очень хорошо сосновыми почками, отваром из сосновых почек. Не надо никакие мукалтические, там отхаркивающие таблетки покупать. Вот достаточно заварить, несколько раз попить, и все будет окей. Очень хорошо помогает, проверено годами. Давно уже пользуюсь этим народным средством. Научила меня этому бабушка. Пока еще не поздно. Почки уже достаточно большие. Надо нарвать на весь последующий год, до следующей весны. Погода стоит, жара. Сумасшедшая просто жара. 30-35. Уже вторую неделю. Такое 2 дня было попрохладнее маленько. Сейчас опять. Сегодня уже 30, завтра 32. И там еще дней на 5, наверное, тоже такая же фигня. 30-35 градусов. Дождя до сих пор не было. Время еще 20 число мая. А вот такая летняя, не по-детски жара стоит. Вот у нас хожу вот сюда, вот на околицу, на нашу. Вот здесь. Вот скворцы летают. И здесь собираю. Ну, ежегодно собираю. Немножко, небольшие запасы делаю, но на год нам хватает. Слава богу, болеем мы не очень часто. Ну, ребятишки, вот Дашка бегает, потеет, потом ветерочек, и все, и начинает кашлять. И вот это средство очень отлично помогает. Вот туда дальше зайдем немножечко в лесок и соберем. Завариваю в пол-литровой банке пару ложек сухих вот этих почек. В течение дня там 2-3-4 раза по несколько глоточков, и все в порядке. Все сразу же начинается, буквально через день начинает все отхаркиваться. Вот сюда вот зайдем сейчас и здесь нарвем. Почка уже достаточно отросла, но еще пока не одеревенела, мяконькая. Я думаю, что все будет отлично. Тут уже появились шишечки. Вот смотрите. Вот шишечка. И тут же есть вот эти вот это крупянки называются. Уже начали они обрастать. Ну, я думаю, эффект хуже от этого не будет. Силу свою оно еще не потеряло. Конечно, надо было немножко пораньше, когда они только начали появляться. Но все, у нас не было времени, все как-то не мог собраться, дойти и нарвать. Хотя с Боней ходили, гуляли, то пакет забуду, то забыл вообще. А тут что-то вот надо, думаю, сходить и нарвать. Ну все отлично, сейчас найду более-менее такое. Тут вот они какие-то слишком мелковатые, такие посочнее. Найду сосенку. Вот. Вот эти, я думаю, можно будет рвать. Это будущая ветка. Ну, тут околица, тут это не посадки, это просто падальник. Обычные сеянцы. Поэтому ничего страшного. Экологической катастрофы я деревьям, лесу не сделаю никакого. Вот, отличные, они еще сочные. Вот можно немножко так вот чуть-чуть оставлять даже. Она еще отрастет. То есть почку не буду нарушать саму, а так слегка понадрываю. Много лет лечусь уже вот этими сосновыми почками и всегда со 100% уверенностью, что все будет отлично. Кашель проходит. У меня с детства хронический бронхит. Тоже не берег себя. Постоянно простывал. Пневмонии, воспаление легких в детстве. Вот. И вот это средство мне всегда помогало. Бабушка мне заваривала. Постоянно был в гостях у нее. Часто приходил в гости. И она мне вот этот отвар делала. Советую, друзья, пока еще не поздно. Может, у кого-то уже, конечно,
и поздновато. Но вот кто живет севернее нас, Северный Урал, Сибирь, я думаю, еще пока еще есть время собрать. Тут у нас вот вербочки уже отцветают. Это болотце. На этом болотце пацанами, школьниками. Тут была вода. Мы ходили сюда купаться. Назывался у нас лягушатник. Пойдем, парни, на лягушатник. И все, и тут целый день отрываемся. Вот они, вот такие вот. Ну, уже достаточно, уже подросли они. Сосна вообще это вещь. Это очень полезное дерево. Такой воздух тут стоит, это вообще сумасшедший. Такой аромат. Ну вот, ребята, вот этого количества, я думаю, вполне достаточно будет на весь год, а то и больше. Это потому что расходуется она совсем немножко. Сейчас необходимо будет высушить данные почки сосны. Можно измельчить их немного, высушить и все убрать на хранение. Как только какая-то простуда, кашель появится, вот это чудесное средство придет нам на помощь. Как бы клещей, блин, не нахватало. Пойдем погуляем маленечко. Пройдемся по сосновому бору. Немножко подышим воздухом. Побегает, разомнется. Посмотрите, какая завитуха. Ага. Вот такие сосенки у нас тут вековые растут. Метров 25, наверное, в высоту. Вот такой ствол. Метр в поперечнике, наверное. Вот такая сосна, блин. Капец, баобаб. Смотрите, друзья, муравейник небольшой. Полметра всего в поперечнике. Трудятся ребята. К концу лета будет в 2 раза больше, если никто не разорит. Ну что, Бонита, пойдем домой? Пойдем домой, хорошо. Пора домой. У нас комары с тобой тут сидят. Ну вот, немножко мы прогулялись, пора и домой. И тех, кто у нас комары тут сидят. Вообще, вон, посмотрите, сколько их летает тут. Жуть. Представляете, сейчас дождик, если пройдет, сколько их поднимется. Это тут вообще караул. И вот такие вот, блин, по сантиметру комарищи. Ну на этом все, друзья. Подписывайтесь на канал. Всем до новых встреч. Всем пока-пока. Друзья, вот береза. Посмотрите, какой кап на ней. Здоровая капа. Вообще капец. Огромная просто. Скоро в этом лесу пойдут груздочки. Обязательно приду сюда собирать. Рядышком, за околицей. Их тут много. Каждый год они тут хорошо растут. Грусть сухой, белый.
Жарко собаке. Решила в болото уйти.